Народ Божий, с праздником вас! Слава Иисусу! Аллилуйя! Бог добрый! God is good and all the time. Это чисто для наших друзей, американцев, чтобы они разумели, что мы тоже по-английски умеем. Я хочу вам представить наших друзей. Дуже прекрасні друзі, я з ними буквально тільки що познайомився. Получається, що, пам'ятаєте, до нас приїжджав хлопчик так один з інтерната, такий чернявий, Ілля. Хто знає Ілью? Ви знаєте Ілью, да? Окей. Він Віктора жив, Віктора і в його сім'ї. І получилося так, що ця сім'я з Атланти, пастор церкви, приїжджає, щоб його усиновити. І вони є тут. Я хотів би, щоб вони встали. Would you stand up, both of you? Це люди, ми можемо їх поприветствувати, які приїхали сюди. You can come up. Yeah. Значить, його фамілія Чорч. Значить, це пастор Чорч. Його є брат, рідний, двойнята вони. А Чорч – це означає церков. Представте собі, таку фамілію має – церков. Його рідний брат, двойнята вони, или, як то сказати, близнеці, да, близнеці, пастор другої церкви. Так що вони два близнеці, двоє мають одну ту саму фамілію, церков, і вони служать пастиря. Right, I told everything about you, what I knew. All right, it's your time. Thank you so much. Спасибо большое. For allowing me to be here today to share. Что вы позволили мне быть сегодня здесь и делиться. In this great day of Thanksgiving. В этот прекрасный день благодарения, праздника жатвы. I know that the Lord is in this place. Я знаю, что Господь присутствует на этом месте. The Spirit of the Lord moves among God's people. И Дух Божий, Он движется среди Божьих людей. For when the praises go up, если прославления поднимаются, the blessings come down. Тогда благословения Божьи, они опускаются. I want to thank Alex. Я благодарю Сашу. For allowing me to be here this morning. Что, за приглашение сегодня утром. And to thank your pastor for allowing me to share with you. И благодарность пастору, что он дал нам время поделиться с вами. For a few moments today. Просто несколько моментов сегодня. I want to introduce my wife. Я хочу представить вам мою жену. Gwen. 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 Слава Иисусу. Today we come just to say thanks to God. Сегодня мы пришли сюда просто чтобы поблагодарить Господа. Because he has allowed us to come and to be a part of Ilya's life. Бог позволил нам прийти сюда, приехать и быть частью жизни Ильи, этого хлопчика, ребёнка. It lets us know that God wants each of us. И Бог позволяет нам знать, что Бог хочет для каждого из нас to share our hearts and our blessings that He has bestowed upon us. Чтобы мы делились Божьим благословением и Божьей любовью, которую Он дал для нас. The psalmist says in Psalm 103, и Псалом 103 говорит, Bless the Lord, O my soul, благослови Господа, душа моя, and all that is within me. И все, что во мне. Bless his holy name. Благослови его святое имя. Bless the Lord, O my soul. Благослови Господа вся душа моя. And forget not all of his benefits. И ничего не забывай благодеяния его. And that's why we're here today to give thanksgiving to God. Поэтому мы здесь сегодня, чтобы благодарить Господа. Because he's given us so many benefits, so many blessings. Потому что он дал для нас так много благословений, так много благословений своих. Not only from the produce from the land. Да, не только продукты или фрукты от земли. But he has blessed our lives. Но Бог благословил нашу жизнь. With his son. Его сыном. Who shared his blood, который пролил свою кровь, that we might have eternal life, чтобы мы имели жизнь вечную.
And that's why we are eternally grateful to God. И поэтому мы благодарны Господу for all his many blessings. За все его большие благословения. As I leave you this morning, и когда я сегодня буду уходить, we want to tell you about God's amazing grace. И я хочу сказать вам, что Бога так есть большая благодать Божья. We're going to sing that through song. И я хочу как раз спеть песню. They're going to play for you a little bit. Okay. De Vika. Alex. Thank you. Amazing grace. Я не буду переводить песню песней, чтобы все было нормально. Thank you, Lord. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.